Здравствуй, мой слушатель, меня зовут Сергей. Я с удовольствием озвучу ваш текст книги или статьи. Быть диктором – это моя профессия. Этим я занимаюсь уже более 10 лет, и мне это нравится. Мой голос представляет мастерская Звука Плюс. Приглашаю вас к сотрудничеству с нашей компанией. И вы будете только в плюсе, ведь девиз нашей группы – «Живи звучно и ярко». Озвучивайте ваши книги с нами, и повышайте интерес аудитории к вашему творчеству, тем самым увеличивая свои доходы и узнаваемость.